Всем привет! Вы на канале Дешевый Китай. Сегодня вы увидите интересные насадки для дрели, болгарки, шуруповерта и другого электроинструмента. Все ссылки на товары будут в описании под видео, а в конце ролика не забудьте поучаствовать в конкурсе с денежным призом. Алмазные шлифовальные чашки предназначены для шлифовки и обработки таких твердых и прочных поверхностей, как гранит, мрамор, бетон, камень, стекло и прочее. Диаметр чашки составляет 100 мм, размер посадочного кольца 22 мм без металлического кольца и 16 мм с кольцом. Толщина алмазного сегмента на чашках составляет 6 мм. Чашки подходят для шлифовальных и полировальных машин. В комплекте поставки отправляется одна алмазная чашка. Черепашки, которые применяются для финишной обработки поверхности камня, гранита, плитки, мрамора, бетона и других твердых материалов. В качестве абразива используется алмаз в сочетании с композитными элементами. Диаметр черепашек составляет 100 мм, толщина диска 4 мм. Особенность данных чашек в том, что они могут полировать поверхность быстро и качественно, при этом не стираясь долгое время. Не стоит переживать из-за окраса дисков, ведь при работе они не оставляют никаких цветных следов на рабочей поверхности. У продавца есть большой выбор зернистости черепашек. Зачем тратить силы и работать напильником вручную, если есть отличное современное решение, которое сэкономит время и сделает рабочий процесс легче? Это решение называется пневматический напильник. С таким напильником вы сможете обрабатывать металлы, пластик и другие материалы. Вместо вашей мышечной силы напильник будет приводить в действие сжатый воздух из компрессора. Длина устройства составляет 160 мм при весе 457 граммов. Длина шланга 380 мм. Корпус напильника имеет специальное антискользящее покрытие и отлично лежит в руке. Распылитель краски отлично подойдет для окрашивания поверхностей с углами, за которые нельзя выходить, например, при окрашивании стен под потолком и прочих мест в строительстве. Распылитель имеет заслон в виде вращающегося колеса, которое закрывает собой доступ краски и не дает ей распыляться за обозначенные границы. Таким образом, вы получаете ровную, очерченную линию и аккуратно окрашенную поверхность без необходимости подкрашивания огрехов. Корпус изготовлен из вольфрамовой стали, поэтому вес распылителя составляет 444 грамма. Распылитель подходит для пневматических пистолетов 7/8 дюйма. Все хорошее, к сожалению, быстро заканчивается, так и насадки для дремеля со временем приходят в негодность, абразив стирается, сверла тупятся и работать становится некомфортно. В этом наборчике для дремеля находится 29 элементов, среди которых шарошки, сверла, абразивные барабаны и направляющие для сверл. В отзывах хвалят товар, но предупреждают, что втулку из пластмассы лучше бы заменить на металлическую. Если вы занимаетесь покраской автомобилей и прочих деталей, либо только хотите попробовать свои силы в малярном искусстве, то этот краскопульт – отличное решение. У него верхнее расположение бачка для краски, поэтому краска будет подаваться лучше, и ее неизвлекаемый остаток существенно сократится по сравнению с бачками, которые расположены внизу. Диаметр сопла составляет 1,4 мм. Рабочее давление для данного краскопульта от 2 до 2,5 бар. Ширина распыления 250 мм. В комплекте шомпол для прочистки, штуцер и ключ. Кромочная база, которая используется при работе с фрезерами. Она позволяет установить фрезер в четко зафиксированном положении, что значительно повышает качество обработки материала. Становится возможным снятие фасок или фигурная обработка одинаковой глубины и ширины по всей длине кромки. Максимальный диаметр резки с этой базой составляет 690 мм, а минимальный 20 мм. База предназначена для обработки дерева и других мягких поверхностей. Следующий товар – это фреза. Корпус изготовлен из твердой закаленной стали, а лезвие из металлокарбида. Диаметр хвостовика 6,35 мм. Общая длина фрезы составляет 76,2 мм, а самого лезвия 25,4 мм. Особенностью данной фрезы является ее конструктивное устройство, а именно то, что она имеет два подшипника на корпусе – снизу и сверху. Такое устройство значительно облегчает работу и повышает ее качество. Корпус фрезы окрашен в желтый цвет, поставляется одной штукой. Фрезы, которые применяются во фрезерных станках с числовым программным управлением.
Общая длина варьируется от 38 мм до 45 мм, а диаметр режущей кромки от 1 мм до 3,175 мм в зависимости от выбранного размера. Фрезы изготовлены из вольфрамовой стали и обеспечивают ровную, качественную и быструю резку. В комплекте поставляется 5 штук фрез, где каждая в отдельном пакетике с подписью. Покупатели отмечают высокую скорость доставки. Эта насадка на углошлифовальную машинку, известную как болгарка, превращает вашу УШМ в гриндер – шлифовальный станок, где абразивная лента вращается как ремень. Таким станком можно шлифовать металл, дерево, пластик и любые другие материалы. В комплекте прилагается стойка, абразивные ленты, крепления и переходники для установки. Качество изготовления хорошее. Для промышленных масштабов, конечно, такое приспособление не подойдет, но для домашних дел в гараже хватит с головой. Данное устройство понравится дачникам или тем, кто живет в частном доме и имеет растения или кусты во дворе. Из названия должно быть понятно, что это на самом деле вещь очень удобная и полезная. С этим кусторезом вы сможете превратить свои кусты в произведение искусства, легко обрезав все лишние ветки. Несомненный плюс устройства в том, что оно работает на аккумуляторе и его можно заряжать через порт USB. Антискользящая ручка имеет регулировку по наклону для удобного хвата. Мотор развивает скорость вращения 1000 оборотов в минуту, чем экономит заряд батареи. В комплекте 2 лезвия, короткое и длинное. Если вам нужно скосить какие-то мощные кусты, а обычная леска в триммере не справляется с задачей, тогда можно попробовать головку с цепью. Диаметр монтажного отверстия составляет 25,4 мм. Цепь за счет своей массы срубит даже твердые поросли. Однако стоит учитывать, что при такой насадке нагрузка на редуктор мотокосы увеличивается в несколько раз, поэтому пользоваться такой головкой регулярно не рекомендуется. Фреза, которая предназначена для использования в станках с ЧПУ и позволяет обрабатывать деревянные поверхности. Лезвие фрезы выполнено в виде ласточкиного хвоста, благодаря чему вырезы в дереве получаются красивой фигурной формы. Диаметр фрезы составляет 15 мм, а высота лезвия 12,6 мм. Хвостовик стандартный 1/4 дюйма. Фреза изготовлена из карбида вольфрамовой стали и имеет большой запас прочности. Кроме того, конструкция фрезы включает в себя подшипник, что улучшает ее рабочие характеристики. Еще одна фреза для обработки дерева. Такая фреза позволяет делать фигурные вырезы на деревянных поверхностях. Хвостовик у этой фрезы 1/2 дюйма, учитывайте этот факт при заказе. Такая фреза пригодится всем, кто занимается производством мебели и украшает двери, шкафы, тумбы самостоятельно. У продавца есть выбор из 7 разных фрез, которые отличаются глубиной, формой и размером вырезов. Круглые фрезы позволяют проделывать в дереве аккуратные ложбинки круглой формы. Фрезы изготовлены из твердосплавного вольфрама и подойдут для работы с ДВП, ДСП, фанерой, твердой древесиной, ПВХ, пластиком, акрилом и прочими материалами невысокой твердости. У продавца много размеров от 6 и до 30 мм диаметра режущей головки. Хвостовики у фрез одинаковые и имеют размер 6 мм. Металлическая брошировальная щетка. Она предназначена для щеточной шлифовальной машинки, позволяет зачищать деревянные поверхности для подготовки к последующей обработке или достижения эффекта искусственного старения. Суть действия в том, что щетка стирает мягкие волокна с поверхности дерева и оголяет годичные кольца. Щетка выполнена из проволоки нержавеющей стали. Размер щетки составляет 120 на 100 на 19 мм. Фрезы-шарошки для станка и дрели с алмазным напылением. Такие фрезы позволяют обрабатывать самые твердые материалы, такие как гранит, камень, бетон, при этом избегая сколов и крошения за счет аккуратного воздействия фрезы на рабочую поверхность. У продавца большое разнообразие форм, поэтому вы сможете подобрать необходимую вам шарошку. Хвостовик у каждой из фрез имеет размер 12,7 мм. Т-образная фреза предназначается для проделывания отверстий в дереве в форме, которая называется замочная скважина. Фреза изготовлена из карбида вольфрамовой стали, а ее поверхность имеет напыление из алюминия. Диаметр хвостовика составляет 1/4 дюйма. Фреза имеет общую длину тела 46 мм, а диаметр резки составляет 9,52 мм. Т-образная фреза отлично подойдет тем, кто занимается столярным делом, изготовлением мебели или конструкций из дерева.
Эти пилки предназначаются для лобзика. Они изготовлены из высокоуглеродистой стали, за счет чего обеспечивается долговечность пилок и качество их заточки. Позволяют точно разрезать материалы толщиной до 50 мм в зависимости от твердости. Стандартные материалы, с которыми можно работать такими пилками, это фанера, ДСП и пластик. Лезвия подходят для лобзиков различных производителей – Bosch, Makita, Hitachi и других. Так как гриндер – вещь полезная, он, как и все полезные инструменты, имеет пневматический аналог. Гриндер вращает абразивную ленту для шлифовки силой воздушного давления, которая подается из компрессора. Размер шлифовального ремня составляет 60 на 260 мм. Устройство развивает скорость вращения до 7000 оборотов в минуту без нагрузки. Рабочее давление гриндера составляет 90 psi, что равняется 6 атмосферам. В комплекте штуцер, ключи и лента. На этом все, а теперь конкурс. По традиции разыграем 200 рублей на счет мобильного или WebMoney кошелька. Условия: поставить лайк, быть подписанным на канал и написать любой адекватный комментарий под видео. Результаты через неделю в группе ВК и на моем втором YouTube канале. Все ссылки в описании.